Под Коломной, Шервинским, где на 4 высоких лапах колокольни звонкие бока поднялись, где в поле мятный запах, и смеются маки в красных шляпах, и течет московская река, все бревенчато, дощато, гнуто, полноценно цедится минута на часах песочных. Этот сад всех садов и всех лесов дремучий, и над ним, как над бездонной кручей, солнце древнего из сизой тучи пристален и нежен долгий взгляд. Все души милых на высоких звездах, как хорошо, что некого терять. И можно плакать, царскосельский воздух был создан, чтобы песни повторять. У берега серебряная ива касается сентябрьских ярких вод. Из прошлого восставши молчаливо ко мне навстречу тень моя идет. Здесь столько лир повешено на ветке, но и моей как будто место есть. А этот дождик солнечный и редкий мне утешенье и благая весть. 2-я годовщина. Нет, я не выплакала их, они внутри скипелись сами, и все проходит пред глазами, давно без них, всегда без них. Без них меня томит и душит обиды и разлуки боль. Проникли в кровь, трезвит и сушит их всесжигающая соль. Но мнится мне в 44-м, и не в июне ль первый день, как на шелку возникла стертом твоя страдальческая тень. Еще на всем печать лежала великих бед, недавних гроз, а я свой город увидала сквозь радугу последних слез. Последнее возвращение. У меня одна дорога, от окна и до порога. Песня. Галкин. День шел за днем, и то и сё как будто бы происходило обыкновенно, но через все уж одиночество сквозило. Припахивало табаком, мышами, сундуком открытым и обступало ядовитым туманцем. Надпись на портрете. Т. Вой. Дымное исчадье полнолунья, белый мрамор в сумраке аллей, роковая девочка-плесунья, лучшая из всех камей. От таких и погибали люди, за такой Чингис послал посла. И такая на кровавом блюде голову крестителя несла. Sang, à toi que tu sans doute, il te sera fidèle, et constant jusque la mort. Бодлер. 5. Без сомнения, он так же, как и ты, будет верен тебе и останется до самой смерти. Бодлер. 1. Как облако на краю вспоминаю я речь твою, а тебе над речи моей стали ночи светлее дней. Так отторгнутые от земли высоко мы, как звезды, шли. Ни отчаяния, ни стыда, ни теперь, ни потом, ни тогда, но живого и наяву слышишь ты, как тебя зову, и ту дверь, что ты приоткрыл, мне захлопнуть не хватит сил. 2. И сливают звуки в эфире, и заря притворилась тьмой. В навсегда онемевшем мире 2 лишь голоса, твой и мой. И под ветер с незримых ладок, сквозь почти колокольный звон, в легкий блеск перекрестных радуг разговор ночной превращен. 3. Я не любила с давних дней, чтобы меня жалели, а с каплей жалости твоей иду, как солнцем в теле. Вот отчего вокруг заря, иду я, чудеса творя, вот отчего. 4. Знаешь сам, что не стану славить нашей встречи горчайший день, что тебе на память оставить тень мою, на что тебе тень? Посвящение сожженной драмы, от которой и пепла нет, или вышедший вдруг из рамы новогодний страшный портрет? Или слышимый еле-еле звон березовых угольков, или то, что мне не успели досказать про чужую любовь? 5. Не дышали мы сонными маками, и своей мы не знали вины. Под какими же звездными знаками мы на горе себе рождены? И какое кромешное варево поднесла нам январская тьма, и какое незримое зарево нас до света сводило с ума. Шиповник цветет из сожженной тетради. And you are distant in humanity.
Китс. И ты далек от человечности. Китс. Вместо праздничного поздравления этот ветер, жестокий и сухой, принесет вам только запах тления, привкус дыма и стихотворения, что моей написаны рукой. 1. Сожженная тетрадь. Уже красуется на книжной полке твоя благополучная сестра, а над тобою звездных стай осколки и под тобой в угольке костра. Как ты молила, как ты жить хотела, как ты боялась едкого огня, но вдруг твое затрепетало тело, а голос, улетая, клял меня. И сразу все зашелестели сосны и отразились в недрах лунных вод, а в круг костра священнейшие весны уже вели надгробный хоровод. 2. Наяву. И время прочь, и пространство прочь, я все разглядела сквозь белую ночь, и нарцисс в хрустале у тебя на столе, и сигары синий дымок, и то зеркало, где, как в чистой воде, ты сейчас отразиться мог. И время прочь, и пространство прочь, но ты мне не можешь помочь. 3. Во сне. Черную и прочную разлуку я несу с тобою наравне. Что ж ты плачешь? Дай мне лучше руку. Обещай опять прийти во сне. Мне с тобою, как горе с горою. Мне с тобой на свете встречи нет. Только б ты полуночной порою через звезды мне прислал привет. 4. Песенка. Таинственные не встречи, пустынные торжества, несказанные речи, безмолвные слова, нескрещенные взгляды не знают, где им лечь. И только слезы рады, что можно долго течь. Шиповник Подмосковья, увы, при чем-то тут. И это все любовью бессмертной назовут. 5. Другая песенка. Несказанные речи я больше не твержу, но в память той не встречи шиповник посажу, как сияло там и пело нашей встречи чудо. Я вернуться не хотела никуда оттуда. Горькой было мне усладой счастье вместо долга. Говорила с кем не надо, говорила долго. Пусть влюбленных страсти душат, требуя ответа. Мы же, милый, только души у предела света. 6. Сон. Сладко ли видеть неземные сны? А. Блок. Он был во всем, и в баховской чеконе, и в розах, что напрасно расцвели, и в деревенском колокольном звоне над чернотой распаханной земли, и в осени, что подошла вплотную, и вдруг, раздумав, спряталась опять. О, Август мой, как мог ты весть такую мне в годовщину страшную отдать? Чем отплачу за царственный подарок? Куда идти и с кем торжествовать? И вот пишу, как прежде, без помарок, мои стихи в сожженную тетрадь. 7. По той дороге, где Донской вел рать великую когда-то, где ветер помнит супостата, где месяц желтый и рогатый, я шла, как в глубине морской. Шиповник так благоухал, что даже превратился в слово, и встретить я была готова моей судьбы 9 вал. 8. Ты выдумал меня, такой на свете нет, такой на свете быть не может. Тебя не исцелит ни врач и ни поэт, но Бог тебе меня забыть поможет. Мы встретились с тобой в невероятный год, когда уже иссякли мира силы, все было в трауре, все никло от невзгод, и были свежи лишь могилы. Без фонарей, как смоль, был черен Невский вал, глухая ночь вокруг стеной стояла. Так вот, когда тебя мой голос вызывал, что делала, сама еще не понимала. И ты пришел ко мне, как бы звездой ведом, по осени трагической ступая, в тот навсегда опустошенный дом, откуда унеслась стихов казенных стая. 9.
В разбитом зеркале. Неповторимые слова я слушала в тот вечер звездный, и закружилась голова, как над пылающей бездной. А гибель выла у дверей, и ухал черный сад, как филин, и город смертно обессилен был трою в этот час древней. Тот час был нестерпимо ярок и, кажется, звенел до слез. Ты отдал мне не тот подарок, который издалека вез. Казался он пустой забавой в тот вечер огненный тебе, а он был мировою славой и грозным вызовом судьбе. И он всех бед моих предтеча, не будем вспоминать о нем. Несостоявшаяся встреча еще рыдает за углом. 10. Ты опять со мной, подруга, осень. Ин Анинский. Пусть кто-то еще отдыхает на юге и нежится в райском саду, здесь северно очень, и осень в подруге я выбрала в этом году. Живу, как в чужом мне приснившемся доме, где, может быть, я умерла, и, кажется, тайно глядится Суоми в пустые свои зеркала. Иду между черных приземистых елок, там вереск на ветер похож, и светится месяца тусклый осколок, как финский зазубренный нож. Сюда принесла я блаженную память последней невстречи с тобой. Холодное, чистое, легкое пламя победы моей над судьбой. 11. Против воли я, твой царица, берег покинул. Энеида, песнь 6. Не пугайся, я еще похожий нас теперь изобразить могу. Призрак ты или человек прохожий, тень твою зачем-то берегу. Был недолго ты моим Энеем, я тогда отделалась костром. Друг о друге мы молчать умеем, и забыл ты мой проклятый дом. Ты забыл те в ужасе и в муке сквозь огонь протянутые руки и надежды окаянной весть. Ты не знаешь, что тебе простили. Создан Рим, плывут стада флотилий, и победу славословит лесть. 12. Ты стихи мои требуешь прямо, как-нибудь проживешь и без них. Пусть в крови не осталось и грамма, не впитавшего горечи их. Мы сжигаем несбыточной жизни золотые пышные дни, и о встрече в небесной отчизне нам ночные не шепчут огни. И от наших великолепий холодочка струится волна, словно мы на таинственном склепе чьи-то вздрогнув прочли имена. Не придумать разлуки бездонней, лучше б сразу тогда наповал. И, наверное, нас разлученней в этом мире никто не бывал. 13. И это станет для людей, как времена Веспасиана, и было это только рано, и муки облачка над ней. Один идет прямым путем, другой идет по кругу, и ждет возврата в отчий дом, ждет прежнюю подругу, а я иду, за мной беда, не прямо и не косо, а в никуда и в никогда, как поезда с откоса. А человек, который для меня теперь никто, а был моей заботой и утешением самых горьких лет, уже бредет, как призрак по окраинам, по закоулкам и задворкам жизни, тяжелый, одурманенный безумием, со скалом волчьим. Боже, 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 как пред тобой я тяжко согрешила, оставь мне жалость хоть. Вот она, плодоносная осень, поздновато ее привели, а 15 божественных весен я подняться не смела с земли. Я так близко ее разглядела, к ней припала и ее обняла, а она в обреченное тело сила тайную тайну влила. При непосылке поэмы. Приморские порывы ветра и дом, в котором не живем, и тени заветнейшего кедра перед запретнейшим окном. На свете кто-то есть, кому бы послать все эти строки. Что ж, пусть горько улыбнутся губы, и сердце снова тронет дрожь. Трилистник московский. 1. Почти в альбом. Услышишь гром и вспомнишь обо мне. Подумаешь, она грозы желала. Полоска неба будет твердо алой, а сердце будет, как тогда, в огне. Случится это в тот московский день, когда я город навсегда покину,
и устремлюсь к желанному притину, свою меж вас еще оставив тень. Второе. Без названия. Среди морозной праздничной Москвы, где протекает наше расставание и где, наверное, прочтете вы прощальных песен первое издание, немного удивленные глаза. Что, уже не может быть? Конечно. И святочного неба бирюза, и все кругом блаженно и безгрешно. Нет, так не расставался никогда никто ни с кем, и это нам награда за подвиг наш. Третье. Еще тост. За веру твою и за верность мою, за то, что мы оба в проклятом краю. Пускай навсегда заколдованы мы, но не было в мире прекрасней зимы, и не было в небе узорней крестов, воздушней цепочек, длиннее мостов. За то, что плывет все беззвучно скользя, за то, что нам видеть друг друга нельзя, за все, что мне снится еще и теперь, хоть прочно туда заколочена дверь. Полночные стихи. 7 стихотворений. Только зеркало зеркалу снится, тишина тишину сторожит. Решка. Вместо посвящения. По волнам блуждаю и прячусь в лесу, мерещусь на чистой эмали. Разлуку, наверное, неплохо снесу, но встречу с тобой едва ли. Первое. Предвесенняя элегия. Toi qui m'en consolais, Жерар де Нерваль. Ты, который утешил меня, Жерар де Нерваль. Меж сосен метель присмирела, но пьяная и без вина, там словно Офелия пела всю ночь нам сама тишина. А тот, кто мне только казался, был стоя обручен тишиной. Простившись, он щедро остался, он насмерть остался со мной. Второе. Первое предупреждение. Какое нам в сущности дело, что все превращается в прах, над сколькими безднами пела и в скольких жила зеркалах? Пускай я не сон, не отрада, и меньше всего благодать, но, может быть, чаще, чем надо, придется тебе вспоминать и гул затихающих строчек, и глаз, что скрывает на дне тот ржавый колючий веночек в тревожной своей тишине. Третье. В зазеркалье. Qua betam diva ten Cyprum e Memphis. Хор. О, как чудесно диво, что ты владеешь Кипром и Мемфисом. Хор. Красотка очень молода, но не из нашего столетия. Вдвоем нам не бывать. Та третья нас не оставит никогда. Ты подвигаешь кресло ей, я щедро с ней делюсь цветами. Что делаем, не знаем сами, но с каждым мигом нам страшней. Как вышедшие из тюрьмы, мы что-то знаем друг от друга, ужасное. Мы в адском круге, а может, это и не мы. Четвертое. 13 строчек. И, наконец, ты слово произнес не так, как те, что на одно колено, а так, как тот, кто вырвался из плена и видит сень священную берез сквозь радугу невольных слез, и вкруг тебя запела тишина, и чистым солнцем сумрак озарился, и мир на миг один преобразился, и странно изменился вкус вина. И даже я, кому убийцей быть, божественного слова предстояло, почти благоговейно замолчала, чтобы жизнь благословенную продлить. Пятое. Зов. Ариоза доленте. Бетховен. Опус 110. И в предпоследний из сонат тебя я скрыла осторожно. О, как ты позовешь тревожно, непоправимо виноват в том, что приблизился ко мне. Хотя бы на одно мгновенье, твоя мечта исчезновенья, где смерть лишь жертва тишине. Шестое. Ночное посещение. Все ушли, и никто не вернулся. Не на листопадовом асфальте будешь долго ждать. Мы с тобой, вода же у Вивальди, встретимся опять. Снова свечи станут тускло-желты и закляты сном, но смычок не спросит, как вошел ты в мой полночный дом.
Протекут в немом смертельном стоне эти полчаса. Прочитаешь на моей ладони те же чудеса. И тогда тебя твоя тревога, ставшая судьбой, уведет от моего порога в ледяной прибой. 7. И последнее. Была над нами, как звезда над морем, ища лучом 9-й смертный вал. Ты называл ее бедой и горем, а радостью ни разу не назвал. Днем перед нами ласточкой кружила, улыбкой расцветала на губах, а ночью ледяной рукой душила обоих разом в разных городах. И никаким не внемля словословием, перезабыв все прежние грехи, к бессоннейшим припавшей изголовьем бормочет окаянные стихи. Вместо послесловия. А там, где сочиняют сны, обоим разных не хватило. Мы видели один, но сила была в нем, как приход весны.